Бригада революционного угара и творческого отпора имени Арнелы Мутти. Так характеризуют себя сами участники группы «Брута». Ее основал Сергей Михалок после распада Ляписа Трубецкого. В проекте «Брута» ему удалось сохранить эксцентричность старого коллектива и вместе с тем вложить в него новую революционную энергию. Брут, брут, а! Никогда не сдавайся! Брута! Брут, Выступление прошло в рамках большого всеукраинского тура «Партизан Рок» по 26 городам Украины. Со сцены прозвучали такие песни, как «Андердог», «Гири», «Будь смелым» и другие. Кроме того, группа исполнила несколько невышедших композиций. Своими незамысловатыми панкроковыми мотивами Михалок и его команда легко завела зал. Сейчас, мне кажется, революционно это самое то. Особенно для молодежи, которая сейчас растет и понимает, что происходит у нас в стране. И революционно это самое классное, что может быть. Вот поэтому мы здесь, собственно. Какие ваши ожидания? Положительных эмоций, хорошей музыкой насладиться и повеселиться. Это отличная группа. Вообще она про, ну, она мотивирует ЗОЖ, здоровый образ жизни. Потому что эта группа очень популярная. Не то, что там вторая группа Трубецкая, потому что они, ну, у них идеология, идеология здорового образа жизни. Так как эта группа очень отличная. Михалок вообще красава. Молодец, чувак. Ну а что я могу сказать? Рок рулит. Все. Я ради этого и пришел чисто послушать рок, нормальную тему. Атмосфера была, можно сказать, пропитана духом времени. Было много молодежи с украинской национальной символикой. Рядом подбивали бойцы батальона «Азов». Сергей Михалок вместе со зрителями приветствовал украинских патриотов. Свою мистерию, свою свободу, защищая свои семьи от тихих собак и Вместе с вами от души кричим наш боевой, искренний и смелый клич. Слава Украине! Слава Украине! Украине! Литмотивом концерта была песня, ставшая гимном борьбы украинцев за свое право иметь выбор. Группа посвятила ее защитникам украинской земли и свободы. Good job.